День добрый, хочу продемонстрировать вам, как я почистил котел в домашних условиях с помощью лимонной кислоты. Может быть, кому-то пригодится. Так, не знаю, слышно, не слышно будет, как он шипит. Вот. Вот. Будем устранять. Так, сейчас откручиваем вот эти болтики и открываем. Так, ну вот. Так вот. Опускаем вниз. И все. И крышка снята. Так, вот он, теплообменник. Вот камера внутренняя. Вот сам теплообменник. А это кошка абиссинская. Ну, теперь я отключу датчик, кручу раз гайку, два гайку. И в принципе он должен вытащиться. Тут по салазкам должен выехать. Не забываем еще, естественно, закрыть вентили. Вот, и спустить с него воду. Вот он, спускной клапан. Вот, сейчас я его откручу, спущу воду. Вот, и уже буду откручивать. Так, ну вот, таким образом он вытаскивается. Вот я его открутил. Вот, салазок он выходит. Ну, кстати, не очень так и легко, конечно, но сейчас уже все нормально пошел. Вот, тоже датчик, кстати, не забываем там дальний отключать, чтобы не сломать ничего. Вот, главное не налить на вот эту электронику, здесь мозги в нем. Вот, грязь потом почистим, вот эту вот всю внутри. Так что, так, ну что я буду делать дальше? Я тупо возьму этот радиатор, теплообменник, поставлю на газовую конфорку. Вот, ну, естественно, перед этим залью в него воду через лейку и лимонную кислоту, и до закипания. Вот, и так буду перемешивать, и потом все это солью, посмотрим, что сольется, какая грязь. Вот. Естественно, вот он датчик, ну, раз датчик. Вот он второй датчик. Этими датчиками, естественно, я на газ попадать не буду. Вот, а то, наверное, они стоят все-таки денежек. Вот, и он уже встроенный, он на олове. Вот, нагревать буду примерно посередине, чтобы, естественно, он не расплавился у меня. Ну и чтобы полностью был заполнен водой. Чтобы олово не расплавилось на трубках, и он у меня не потек, не разобрался. Вот таким вот образом, заливая. Вот когда не проходит, водички добавил, лимоночка туда пошла. Вот таким образом заполняем. Не знаю, какое количество, но я побольше туда влуплю, чтобы уже наверняка, как говорится, все это дело у меня промылось. Вот, и потом разогрею. Ну, начинаем процесс. Все, на серединку поставил. Вот, что будет сейчас происходить. Результат тогда солью, покажу. Так, ну что, начало все кипеть. С трубки вода фигачит, может быть, много налил. Ну вот тряпка стала каким-то цветом, вот черная, вот то, что прям оттуда булькнуло. И все зеленое, ну это окись, понятно, внутренняя. Еще раз продемонстрирую, наверное, в белом цвету, наверное, лучше видно будет, вот прям зелень. Вот. Сейчас убавил газ, был сильно прибавлен. Вот. Так что, и прям черное все. Так, мне все разогретое, горячее, аккуратно надо все это дело делать. Вот, сейчас чуть-чуть, блин, кастрюля ни к чему, конечно. Стоит на рабочем столе. Так, сейчас прибавлю газу. Пошло кипеть. Опа, видели? Зелень какая поперла.
Вот такая вот. Пусть оно там прокипит. Хочу еще туда концентрата побольше залить. Главное, с одной бьет трубки почему-то. Ну, прям пыхает. Со второй не так сильно. О, что-то в ней тоже забулькало. О. Да, не видно. Взял фонарик. Посмотреть, что там вообще происходит. Вот. Ну, не видно. Так, газ выключил, начало просто все бурлять. Уже с второй трубки тоже пошло. Прям чернота. Сейчас это солью. Еще залью туда больше кислоты. И еще раз промою и буду устанавливать на место. Ну, вот эта консистенция у нас получилась. Такая вот. Что тут она даже... Она хоть просвечивается? Смотрите, фонарь довольно такой яркий. Эта консистенция, как ее назвать, даже не просвечивается. Сейчас сливать ее будем. Конечно, ее бы на улицу где-нибудь вылить, не знаю. Так, что тут у нас? И что осталось? Ух ты! Вот это да! Ну, это я еще не все слила. Я сейчас под напором это все сделаю. Вот. Такая грязь. Это прям ошметки. Сейчас чистенькой водичкой разбавлю. Посмотреть, что это. О, разбавил еще столько же грязи. Стало не меньше. Ну, короче, ошметки. Так, ну вот, получается такой самогонный аппарат у меня. Стоит тут на газу. Коптить. Пар видно, не знаю. Да, видно пар. Чуть-чуть прям я сделал, чтобы он булькал. Загреваю, чтобы лимонка работала. Вот. Так что сейчас все будет окей. Вот, нижнюю трубочку, чтобы видно было. Сейчас дадим напор, что туда посыпется. Ух ты. Ой, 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 ой. Вот она, все, что отсюда вышло. Все то, ну-ка, вот она. Сейчас еще буду засыпать, еще раз делать. Вот оно, офигеть. Все просто пить. Ну, что я скажу. Консистенция такая же непрозрачная, но уже как бы что-то видно, что ли, стало. Не знаю. Сейчас посмотрим фонариком. Ну, тоже не особо, конечно, просвечивается, но уже явно чище. Сейчас еще раз промою, наверное, придется еще раз прокипятить. Ну что, вот, обратно вставил. Обратно, кстати, воткнулась она еще легче. Так что все, обратно поставил. Датчики подключил. Все протянул. Сейчас дам давление. И, в принципе, так, главное не забыть шток сливной закрутить. А то дам давление, что весь пол зальет. Так, все закрутил. Сейчас будет завоздушена она, естественно. Ну, это все развоздушится. Так, давление нулевое показывает, естественно. Опа, открылись мы. А кто просил? Так. Конечно, бы неплохо промыть вообще всю систему. Ну, в принципе, там я проверял. Где-то месяц назад была чистая водичка. Но более-менее относительно. Вот. Ну, все. Теперь все полностью закрываю и проверяю. Так, вот завершающий момент. Включил воду. Сейчас закрою. Так, слушаем. Все тихо.
Гулы больше нету. Шипение, точнее, не гула. Все отлично работает. Вот он нагревается, 53,5. Показывает вообще установлен так-то на 49. Ну, плюс-минус 5 градусов. Вот. Ну, вообще рекомендуют ставить 45 где-то. Вот, чтобы накипь не создавалась. Ну, как мне сказали. Не знаю. Можете написать в комментариях, кто что знает. Спасибо. Все. Всем до свидания. Надеюсь, мой опыт вам будет полезен.